Та всім неодмінно світитиме далеким вогником, сповненим солодками, стискаючими серця спогадами, юність, яку провели наші дорогі випускники за роки навчання. У кожного, як стверджує легенда, є два береги, від якого людина відпливає і до якого має неодмінно приплести. На цій дорозі будуть різні зупинки, і все ж де б вони зупинялися, до якого берега не підпливали, вам неодмінно світитиме далеким вогником рідний навчальний заклад. Нині в час розлуки з ним. Чав дорогу інколи для вниз твої завивисту, а часом і не зовсім збагнену для вас дорогу дорослого життя. Хай спогади про нього сяють вам навіть тоді, коли згасне віра у власні сили. До слова запрошується завідувач юридичного відділення Габон Сергій Миколайович. В очередной раз говорится, да видно, господи, ну сколько уже выросло, двадцать лет. равно еще нет, Али, и любое прощание, но к расставанию. Но в любом случае мы с вами останемся друзьями. Вы ко мне приведете своих детей своих внуков. Я настроен на долг. У меня бабушка умерла 96. Поэтому я вам и в вот этот, ну, не очень радостный день. Для державы хочу пожелать добра, мира. Я хочу, чтобы вы быстрее. Контракт. у меня на днях проезжала студентка я говорю, и вспоминала Сергей Николаевич, проезжаю на машине новая машина на научница я помню ваши слова я уже отработала свой контракт я уже была в пяти странах мира и хочу, чтобы вы побывали во всех странах мира чтобы барышни, мои красавицы Самое лучшее. Вышли замуж, нарожали кучу моих будущих абитуриентов. Я хочу, чтобы кавалеры, серьезные мужчины моего отделения всегда были сильным плечом, барышни, матери, бабушки. Будете ли вы хорошими специалистами, это зависит только от вас. Я хочу и мой коллектив, чтобы в первую очередь вы были хорошими людьми. У меня огромная надежда на вас. Вы наша гордость. Я иногда кричал, я иногда ругался, я иногда хвалил. Я был разным. Это наша работа. Это наша работа мы вас очень любим. Низкий поклон родителям, присутствующим в зале и родственникам. За то, что вы отдали нам своих детей и не пожалели. Добрый путь. Добрый путь. Счастья вам, здоровья и мирного неба над головой. Слава Украине!